Вот, ребят, уже вот так вот все. Уже процесс к концу подходит. Вот здесь пущу трубку по наружке, вот здесь будет выходить, тут все запенится, заделается опять вот назад, все как было. Тут трубку другую воткнул, силикончиком промазал, все как надо, все как лучше, чем по заводу. Тут просто притуливалось, а я снутри воткнул.